Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжаю вас знакомить с сортами среднего срока созревания. Перед вами белоплодный сорт «Лебедушка». Вот смотрите, какая великолепная урожайность на молодых совсем кустиках. Давайте снимем, цветонос оторвем, и я вам покажу. Нет, не буду отрывать. Жалко, тут еще много неспелой ягоды. Вот такая вот ягодка красавица. Вот два цветоносика сорвала. Хватит. Лебедушка чуть мельче белого шведа. Общая урожайность лебедушки выше, чем у белого шведа. Вот смотрите, сколько цветоносов. Да, 4. И вот еще 2 или 3. Еще 3 цветоноса, 4-7 цветоносов. Урожайность общая за счет этого выше. Сейчас мы перевалим. Кстати, эластичная. Смотрите, кучка ягоды. Вот. Я даже не подниму. Какая урожайность у лебедушки. Огромная. Давайте нарвем. А вот еще цветонос. Очень высокая урожайность. Прям вот очень высокая. Действительно, прям огромущая. Но ягодки чуть мельче, чем у белого шведа. И чуть более розовее. Давайте нарвем, попробуем. Посмотрите на ягодки лебедушки в сравнении с моей рукой. Вот такая ягодка. Размер у нее средний. Оценим аромат. Аромат очень тонкий, нежный, клубничный. Попробуем. Транспортабельность лебедушки уже хорошая. Эту ягоду можно перевозить и транспортировать. Кожица достаточно плотная. При прикосновении не течет, не травмируется, не рвется. Ягода плотная, упругая. Чашелистик у сорта лебедушка снимается легко и чисто. Посмотрим, как по плотности. Плотная ягода. Сейчас будет удар. Ну, удара не случилось. Давайте разрежем еще одну. Не пойму, почему так тяжело шел нож. Давайте еще одну разрежем. Нет, плотная ягода, плотная. Мякоть эластичная. Угу. Если белый швед, он прям и сочный. Тут же вот капельки сока вон по пальцам текут. Сок сразу выделяется. Капли сока побежали. Лебедушка, в отличие от белого шведа, плотнее и сочнее. Попробуем по вкусу. Вкус у лебедушки прекрасный. Сладкий. Кислота практически отсутствует. Тонкий аромат клубники. Сок, как видим, прозрачный. Этот сорт, так же, как и белый швед, гипоаллергенный. Мякоть у нее средней плотности и сочная. Лебедушка. Очень сладкий белоплодный сорт.